Друзья, всем привет! Это у нас вторая часть, 22 сентября. Посмотрите, какие зелененькие деревья. Это парк Михайловского дворца, центр города. Посмотрите, как все красиво, как все зелено. Лето продолжается, на улице плюс 24. Вот такая красота. И все такое зелененькое. Хорошего дня, хороших выходных. Всем позитива и любви. Всем пока-пока.